Итак, после заклейки стекла взял, отвалился кронштейн, зеркало. Зеркало отвалилось. Ну, я думал, все, беда. Что делать? Нам помог гель-момент. Приклеил великолепно, пока держится, датчик дождя работает. Так что, если какая проблема будет, клейте смело, посмотрим, сколько проедет. Я думаю, проблем с этим не будет. Датчик дождя работает, гель вытек немного. Здесь вот видно, что прям чуть-чуть вытекло. Ну а так, помогает решать не только в быту, но и в машине.